Дорогие телезрители, дорогие желтоводцы, я рад обратиться к вам в этой телепрограмме. И сегодня вместе с вами мы обратимся к Слову Божьему, к Библии. Это живое Слово, которое является источником жизни, мира, радости, победы для каждого человека. И особенно в эти дни, когда тьма она окружает людей, когда тьма греха, всевозможные неразберихи, неопределенности в будущем – она сегодня сгущается над странами, над людьми, над народами. Слово Божье является светом для нас. Как сказал однажды Давид, что Слово Твое свет для ноги моей и свет светильник для стези моей. И Его свет просвещает нашу жизнь, чтобы знать, как нам жить, как поступать, как идти вперед. И я хочу прочитать текст Священного Писания. Это второе послание Коринфянам, святого апостола Павла, 5 глава, 17 стиха я буду читать этот текст. Написано так. «Итак, кто во Христе, тот новое творение. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения». Итак, мы посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. И вы знаете, дорогие друзья, в этом тексте есть очень важное послание, и послание от самого Бога. И апостол Павел говорит, что как бы сам Бог через нас говорит, и сегодня Бог через меня также говорит для всех вас важное послание, которое написано здесь. Примиритесь с Богом. Примиритесь с Богом. Сам Бог обращается к нам и говорит сегодня, примиритесь со мной. Примиритесь со мной через Иисуса Христа. И вы знаете почему это важно? Потому что человек и все человечество из-за греха оно отвернулось от Бога оно повернулось спиной к Богу и пошло, каждый человек пошел своими путями. И Библия об этом говорит, что все люди согрешили, кто-то больше, кто-то меньше. И даже рождаясь уже, люди рождаются с греховной натурой, с греховной внутренностью. Даже маленький ребенок, которому еще нет года, и он уже делает какие-то пакости, уже склонен к злу. Потому что человек рождается пропитанный грехом, его внутренность греховна. И Человек, он рождается во враждебном стане, который возглавляет сатана, враг Бога и враг людей. И Господь здесь говорит нам, апостол Павел говорит нам, чтобы мы примирились с Богом, чтобы мы вышли из царства тьмы, из царства сатаны и перешли в царство Божье, в царство света, в царство любви, в царство победы. И здесь написано, как мы можем это сделать. В 21 стихе этого текста написано так ибо не знавшего греха, Он, Бог Отец, сделал для нас жертву за грех. И здесь говорится об Иисусе Христе. И буквально недавно, дорогие телезрители, мы все праздновали праздник Пасхи, где мы говорили об Иисусе Христе как пасхальном анце, который умер за нас, который был распят на кресте, и он умер заместительной жертвой. Здесь написано, что он не знал греха. То есть ему не было за что, его не было за что распинать но Он умер за нас, потому что именно наши грехи, наши болезни, наши проклятия пришли на Него. Все то зло, которое из-за греха пришло на человечество, Иисус взял на Себя на кресте, чтобы все то добро, которое есть у Бога, оно через Иисуса Христа пришло на нас. И вы знаете, одно из главного, что Иисус подарил нам через свою смерть, через свое воскресение, написано здесь чтобы в нем мы сделались праведными перед Богом. В нем, в Иисусе Христе, Иисус принес и показал правду Божью на эту землю. Он принес праведность Бога. Вы знаете, это не наша человеческая праведность, это не наши человеческие заслуги или какие-то дела перед Богом, но это дело Иисуса Христа, которое он совершил, когда умер, был погребен и воскрес из мертвых в третий день чтобы подарить нам свою правду, правду Божью, и сделать каждого человека праведным перед Богом. Это значит в правильном положении перед Богом. Потому что мы все были в неправильном положении, мы были врагами Богу, мы были во враждебном лагере э, по отношению к Богу. Но теперь через веру и смерть и погребение и воскресение Иисуса мы можем перейти в Божье Царство, мы можем стать Его детьми. И сам Иисус Христос становится нашим старшим братом. И Он дает нам Его праведность. И мы в праведности Иисуса Христа становимся Божьими детьми и наследниками Его Царства. И вы знаете, это добрая новость. Это хорошая новость. И в этом тексте здесь написано, часто используют это слово «примирившего», «примирение», «примиритесь». И вы знаете, что это значит? Это значит для всех нас, дорогие телезрители, что Бог не желает враждовать с нами, Бог не желает э, гневаться на человечество, он не желает судить нас, Он желает мира с нами, и Он сделал все для того, чтобы сегодня каждый человек Он смог быть в мире с Богом, в мире Божьем, э, примириться с Ним, освободиться от царства тьмы и войти в царство Бога через жертву Иисуса Христа. И поэтому апостол Павел, и сегодня я от имени Иисуса Христа говорю для вас, дорогие телезрители, примиритесь с Богом. Вы знаете, сегодня это хорошее время, когда есть возможность, есть шанс каждому человеку примириться с Богом. Но вы знаете, это время будет не всегда. Это время, которое сейчас Бог дает нам, примириться с Ним. И когда мы примиряемся с Богом и принимаем Иисуса в свою жизнь и в свое сердце, мы становимся, как здесь написано, новым творением во Христе Иисусе. Бог поселяется внутри нас. Потому что человек это ну, не просто тело. Тело это наша внешняя оболочка. Человек это дух у которого есть душа, и он живет в теле. И когда мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце, мы становимся одно с Ним и становимся новым творением. Сам Иисус начинает жить внутри нас и меняет нас изнутри, меняет наши желания, меняет наши мотивы, меняет наши отношения к людям. Он учит нас любить, Он учит нас прощать, Он учит нас служить другим, Он учит нас думать не только о себе, но и о других. Он делает нас новыми людьми в Своем Царстве, похожими на Него. И он начинает отражаться, начинает быть виден в нас. И вы знаете, это большое благословение и привилегия, которую Бог дает сегодня каждому человеку. Стать новым творением во Христе Иисусе. И вы знаете, дорогие друзья, когда Иисус воскрес из мертвых, он начал эту новую эру или эпоху человечества. Он последний Адам и второй человек, который воскрес из мертвых. И Библия дает нам удостоверение или свидетельство того, что все, кто принял его и стал этим новым творением во Христе Иисусе, они также воскреснут из мертвых. Придет славное время, когда Бог даст новые тела, такие же, как у Иисуса Христа, каждому, кто принял его и кто перешел в его царство. И таким образом каждый человек, он может быть спасен сегодня, став новым творением во Христе Иисусе. Но для этого нам нужно верить этому слову. Для этого нам нужно принять Иисуса в свое сердце. Для этого нам нужно жить с Ним. И поэтому я предлагаю вам, дорогие телезрители, помолиться прямо сейчас, чтобы пригласить Иисуса в свою жизнь, в свое сердце. Это важная молитва, самая важная молитва. Призвать Его имя. И так как Библия говорит, тот же апостол Павел говорит, что всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Поэтому давайте склоним свои головы у кранов ваших телевизоров и будем молиться вместе. Господь Иисус, я верю Тебе. Я верю, что Ты умер на кресте за мои грехи. Я верю, что Ты воскрес из мертвых, чтобы примирить меня с Богом. Ты подарил мне свою праведность. И я принимаю Тебя в свое сердце. Войди в мою жизнь. Я принимаю Твою праведность и мир с Богом. Во имя Иисуса Христа. Я благодарю Тебя, что я новое творение, предназначенное жить вечно. Во имя Иисуса. Аминь. И я благословляю каждого из вас, дорогие телезрители, именем Иисуса. Пусть мир Божий, благодать Божья, радость Божья, победа Божья придет в вашу жизнь, ваши дома, ваши семьи. Если кто-то из вас болен, я именем Иисуса провозглашаю физическое исцеление. Пусть прямо сейчас всякая немощь, Всякая болезнь, всякая боль, разочарование уходит с вашей жизни. Даже если врачи сказали вам какой-то безысходный диагноз или смертельный диагноз, в Иисусе Христе есть надежда. Надежда на вечную жизнь и надежда на исцеление, потому что Он великий целитель. Пусть Его сила прямо сейчас коснется вас, и всякая немощь и болезнь подчиняется имени Иисуса и оставит ваше тело во имя Иисуса Христа. Будьте благословенны и радостны в этой жизни то, что Иисус принес нам. Это реально. И я хочу сказать, дорогие телезрители, что Желтоводская христианская церковь в жизни Иисуса – это одна из христианских церквей нашего города, где мы будем рады видеть вас, вашу семью, чтобы вместе с вами читать Слово Божье, прославлять Бога, поклоняться Ему и понимать, как нам жить по Библии. И мы приглашаем вас каждое воскресенье в 11.00 в актовом зале Сюта. Мы будем рады встретиться с вами и общаться вместе с вами, прославлять Бога вместе с вами и изучать прекрасное Слово Божье, которое есть Библия. Да благословит вас Господь! Мира вам!